15 декабря 2023 года, среда. И сегодня я начал свой физкультурный день на даче с уборки снега, который трактор не мог убрать, поскольку машина стояла. Вот убрал снег из-под машины, вернее, с места, где она должна стоять. И заезжаем, чтобы не мешать движению. Время 11. К очередному снегопаду я уже подготовился. Закрыл лобовуху. Снежок почищен. Машина разгружена. И теперь это развести, что куда, что в дом, что в теплицу. Так, камин заправлен, однако, вот видим, у меня здесь вот этот уплотнительный шнур отклеился, поэтому я приобрел вот такой герметик. И теперь, согласно инструкции, в общем, нужно сначала очистить все это дело от копоти. Вот видим и сам шнур, и то место, куда наносить этот герметик, потом приклеивать шнур. Ну а после этого уже приклею. Что ж, герметик нанесен. Вот видим, как он выглядит. И теперь можно приклеивать шнур. Шнур довольно хрупкий и даже порвался вот здесь в одном месте. Итак, шнур уложен в паз на герметик. Вот, так-то дело выглядит. Провожу пальцем, пусть вымажется, но должно быть сделано все правильно. Стекло так немножко болтается, я его приклеивать все равно не буду. Можно разжигать.